Раздвижная система всегда более выигрышное мебельное сооружение в отношении к корпусному шкафу. Почему? Обратите внимание, как интегрированы сопряжения с отделкой, со стенами. То есть нет никаких зазоров. Если это был бы корпусный шкаф, это выглядело бы не так, были бы зазоры. Так как раздвижная система изготавливается и монтируется уже после выполненного ремонта, можно добиться этого эффекта. После выполненной отделки монтируется нижняя направляющая к полу, монтируется направляющая к натяжному потолку через специальную закладную, навешиваются сами двери, делаются полки, и вот вам качество.